Жаль, в этот ящик нельзя насовывать все подряд. Прикиньте, так таскаешь с собой всю катку. Еще багажник можно было бы положить. Ну да. А то, что в тачках придумали, в принципе, багажник куда можно положить. Нет, ты же, блядь, умудряешься, надо, блядь, в ящик. Чтобы в ящик положить, чтобы в ящик положить. В багажник забыл. Уточни, куда ящик надо положить. О, как красиво он встал. Ля. Спасибо, мне тоже нравится пол прям особенно. Да уйди, пожалуйста, не трогай. Да, блядь, Серега, я его так красиво поставила. Ой. Пожалуйста, не... Мне этот осел никогда не нравился. И шаг он и есть и шаг. Пиздец, будем просто танцевать. Выключил на. Скрыл, выкл. Да. Сука, не виси меня. Не проси себя. Нормально все стоит. Арина, блядь. Ты чё играешь? Блядский рот. Еще один попадись, вот. Хорош. У нас машина. Блядь. Блядь. Мое, все, рот выебал. Да давай уже, блядь, ёб твою Машу. Да, ёбаный рот. О. Все, нахуй. Все, блядь. Нет, он, блядь, ору, блядь.